Марат, ну, а какие-нибудь интересные воспоминания есть у тебя, когда ты искусством занимался? Что было Ну, когда я необычного? оставил гимнастику и стал заниматься, мне нужно было помещение для работы. И я работал сначала в мастерских у людей, от которых получал заказы, а потом мне нужно было свой угол. И получилось так, что было место там на Песочной набережной, в пролете. Ну и там я организовал это место и стал Песочная работать. набережная, извини, Маратик, я перебью. Песочная набережная – это профессиональное здание, Это здание громадное. для мастерских, там Да, художники и трехэтажное скульпторы здание. работают. Мгм, Мастерские, да. мгм, мгм. Вот я работал под лестницей там. У меня был свой угол. А рядом был холл, который был загроможден там черт знает чем, всяким хламом. И многие художники хотели занять этот угол. Но ни у кого не хватило, как бы, никто не хотел Инициативы, убирать этот хлам и инициатива, делать да. там эту мастерскую. Мгм. Вот. Ну, я поставил вопрос, что если вы нуждаетесь во мне, значит, мне нужно помещение, на котором я могу работать и самостоятельно. Ну, пришел Михаил Константинович Якушин, там целая комиссия пришла, и говорят, ну что, если ты тут все уберешь, сделаешь все как положено, то вот тебе твой тот здесь будешь работать. Ну, я подогнал грузовики, выгрузили весь хлам, там формы, там, которые десятилетиями там валялись, очистил все. И получилось огромное пространство, 6 метров потолки, там 100 метров квадратных, наверное, помещение. Вот. И пришел Никошин и говорит, ну а как ты собираешься это все узаконить? Ведь надо с пожарниками договориться и со всеми делами. В общем, за одну ночь я поставил стенки, сделал двери, там ворота. И взял, сделал стрелки, заказал стрелки и отвел от этого выхода, как бы сделал другой пожарный выход. Вот. А стрелки это нарисованные, да, Нарисованные такие? стрелки, что выход, запасной выход туда, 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 туда. А, Пришел пожарник, видит, что все в стрелках, везде все висит там, и все нормально, и подписал эти все как бы. Ну, не то, что подписал, одобрил. одобрил как бы все это. И я стал там работать. Оборудовал эту мастерскую и работал. До самого отъезда, до 90-го года я работал там в этой мастерской. Огромные бревна таскал. Один раз стук в дверь, заходит жена Михаила Константиновича Никушина и говорит, Марат, у меня есть работа, которая должна быть на выставке в Москве, посвященная, я не помню, какому съезду. Ты мог бы прийти ко мне в мастерскую, посмотреть эту работу и отпунктировать, сделать мне ее? Я говорю, конечно. И вот я зашел в мастерскую к Михаилу Константиновичу Аникушину, Она посмотрел где эту. была? В другом здании, В да? другом здании, рядом Рядом. здание там Отдельное здание у посвящено. него было, да? Да, у него мастерская, Но он же, по-моему, академик был, да? академик, да. Известнейший скульптор. Мгм. И вот притащили бревно где-то около 2 метров высотой. У меня были тогда такие бревна, очень много. Я купил красного дерева, огромное количество, огромное, грузовики. Несколько грузовиков этих бревен красных. С Кавказа я привез орех, грушу и очень много хороших деревьев, из которых можно было делать скульптуру, которая вообще... То есть я занимался станковой скульптурой по-настоящему. У меня было такое желание делать все с утра до ночи. Ну, затащили это бревно в мастерскую Никушина. Я работал там
грубо говоря, спал на опилках. Не было у меня таких пил, все вручную делалось. В России с инструментом была катастрофа. Обычной пилой, ножовкой или двуручной пилой я пилил это двухметровое дерево, отваливал куски и в основном работал стамеской и молотком, другого и киянкой. Уходило много энергии, много, тяжело работать. Это тяжелая работа. И вот я отмонтировал черновую эту всю работу, встал рядом модель, рядом это бревно уже обтесанное, готовое к работе. И вот стою и думаю, с чего начать. Подходит Михаил Константинович и говорит: Марат, о чем ты задумался? Я говорю: да вот, Михаил Константинович, не знаю, с чего начать. Вдруг он взял стамеску и говорит: а вот отсюда начни. И 3 ударами вырезал палец на ноге направо. Я обалдел вообще, я смотрю, такого мастерства я еще не видел. Как это четко и красиво сделано было. И как бы я начал с этого пальца, с большого пальца, начал раздевать эту фигуру, как бы уже заканчивать. Закончил ее, отправили в Москву. Это была огромная такая фигура, там... А кто там изображен был? Работница была изображена там. Женская фигура. Женская фигура, да. Вот. Очень приятно было работать. И сделал, я помню, Михаил Константинович такой благородный человек был. С ума сойти, мастер. Было приятно смотреть, как он работает. Я там одним глазом смотрел, думаю, елки-палки, сколько много в человеке таланта. И сам по себе приятный Сам человек. сам да? по себе приятно, несмотря на все его звания и на все его должности, все прочее. Все-таки он человечный такой, да? Да, да. Потому что кто я для него был? Вот. Да. У них там, они там и жили, да, на втором Да, они этаже. жили У них там. отдельный дом, там была Да. на первом этаже мастерская, Да. а на втором этаже они жили Ну, рядом с они, не на супругой. втором этаже, они жили в этом же доме. И сейчас это мастерская, как бы музей, а не Кушина. Прекрасный был человек, конечно. Я рад, что меня в жизни сводило с такими людьми, которые в самом деле имели большой вес в искусстве. Чаркина, Истребенецкий, Стамов, Да. Рыбалка. Вот так вот. Корифеи. Корифеи, да. Корифеи. Да, Марат, повезло. Как говорится, не в академиях учился, а у самих академиков. Да, ну раньше так мастера и рождались, и художники. Они же учились один у другого. У мастеров, у старых учились молодые. Академии-то не было. Когда-то. Ко мне приходили студенты из Академии художеств в мастерскую, и я им показывал, как надо работать с материалом. И это было уникально, потому что стоит бревно, я ставлю несколько точек, и видно уже, что фигура внутри стоит. Это очень... Надо было видеть, как вставлять эту фигуру в это бревно. Это все непросто. Да, конечно. Ну, замечательно. Интереснейшая жизнь. Это, конечно, Интересная редкое жизнь. счастье. В спорте была, и если бы не травмы, может быть, я бы никогда не занялся этим искусством. Но у меня были серьезные травмы вообще. Ну, все закономерно, Все видишь? закономерно, да. Всегда в плохом можно найти массу хорошего, видишь? Травмы были, операции были, и все-таки это тебя и как раз и вывело на то, что ты занялся искусством. Да, Здорово. операций было слишком много для... Ну, там экстрим, эти прыжки, это все, травмы-то серьезные у тебя были, насколько я помню. Некоторые травмы даже не по моей вине были. Да. Ну, Кто-то забыл соединить ковер с двух сторон,
появилась трещина между ковром. Палец попал и выкрутил мениск. Балаган во всем. Ну. Но ничего нет. Это судьба. Да, правильно. Судьба. Да. Да здравствует мениск. Да, да. Ой, не дай бог. До сих пор это чувствуется. Ну, хорошо. Хотя мениска уже давно нет. Да, спасибо тем, кто делал операцию. В военно-медицинской академии делали Нет, в Ленинграде? Нет, в парке Ленина опять, в института травмы. Тогда вообще не делали операции в России. Я должен был ехать в Москву к Мироновой, но меня что-то не командировали в то время. И делала обычный врач, который... Тогда только начинались эти операции на менисках. Это делали или Миронова делала в Москве, или в основном делали в Израиле эти операции. Ну да. Вот. Я, наверное, один из первых, кому вырезали этот мениск, делали операцию. Ну, видишь, послужил для науки еще заодно, попутно. Молодец. Не знаю. Не, ну я помню, что в академии что-то тебе делали. Это другие. Плечо, да? Да, плечо мне делали. И с плечом тоже повезло, да? Да, очень повезло. Ну, хорошо, молодец, Марат. Спасибо тебе большое за твое творчество, за откровенные интересные рассказы. И до новых встреч, друзья. Да, до новых встреч в эфире. Бай.